Да, слушаю. Добрый день, Ольга. А сбросьте мне, пожалуйста, все варианты квартир. Хочу выбрать. Это невозможно. У нас более 300 объектов. Вы утонете в этой информации. А как же сделать? Давайте созвонимся по видеосвязи, и я вам сделаю презентацию. Ну, или приезжайте в бесплатный ознакомительный тур. Ой, нет, у меня совсем нет на это времени. Высылайте варианты. Ну, хорошо. Ой, нет, наверное, лучше я приеду. Пишите слово «тур» в комментариях, и я организую для вас бесплатный инфотур на Северный Кипр, где покажу лучшие варианты недвижимости.